Запускаю одну молодежь. Вот ветер сильный какой. Приличный ветерочек. Пусть полетает сильный ветер. Итак, молодежь пошла. Пошла. О, ветерочек их сдувает по полной программе. Потащил в сторону сразу. Все. На голубятне никого нет. Все, уволок ветер сразу их. Ну, пусть поборется теперь с ветерком. Пусть теперь с ветерком поборется. Куда-то понесло. Прилично. Чиль такой у меня дикаренок. Вернее, это метис такой. Отчиляю им мраморные головки. А этих вон утащила куда. Резко. Ты скотина такая, будешь лодочку делать, я с тобой расстанусь быстро. Все, этих нет. Все, утащила их. Ничего. Пусть полетает. Добиваются того, чтобы я их оставил. Вот они возвращаются. Так, это... Пусть летают, нехрен тут садиться. Укусился. Эти твою мать. Летаем. Это белого чернохвостого прощу. Он еще совсем молоденький. А вы-то уже все, должны летать. Ну вот, что-то начали из себя изображать. Поднялись. Повыше, вон кто-то играет. Надо узнать, кто это играет. На хвост садиться тоже надо. Чернохвостик сам поднимается. Бедняга. Тяжело ему. Еще маленький совсем. Ну вот Чиль бурый выше всех забрался. Это хорошо. Я, пожалуй, его оставлю. Вон он ушел повыше всех. Сам по себе туда, к чайкам поднялся вверх. А эти болтаются тут над крышей. Давайте, летайте. Против ветерочка давайте укрепляйте свои крылья. Вон бурый Чиль, вон он вверху. Вот я его, понятно, что я его оставлю. А вот с этими большой вопрос. Большой вопрос. С этим десятком. Если не будут летать, все, я расстаюсь с ними. Однозначно. И пусть летают в другом месте.
все это не нравится, кроме вот этого бурого селя. Мне все остальное не нравится. Откровенно не нравится. Откровенно не нравится. Ну, я им еще дам, конечно, пару-тройку шансов. Я им дам, конечно, еще. Просто сейчас новую голубятню делаю. И пока как бы вот занят на строительстве новой голубятни. Ну вот я ее скоро доделаю. Уже осталось, наверное, я за недельку должен до конца доделать ее. Вот уже начну гонять всех остальных. Поактивнее, по нескольку раз. Ну, этот сизарь чубатый никакой тоже. Вот он бурый, да. Вот бурый еще этот более-менее. Вот он последний садится. В общем, плохо, плохо. Вы ничего тут не показали, молодые друзья.